И всем привет, дорогие друзья! С вами мистер Грюз, И сегодня я вам буду показывать игру Марио. Марио. Да. То... И я случайно зашел в какую-то фигню. Но я сейчас... Уйду. Э, у нас это другое немножечко Марио. Потому что настоящего Марио, Марио, на... как на ПК, нет на Android. Так что есть только вот такой. И очень прикольный. Я уже некоторые три уровня вроде прошел. Я уже не помню. И я буду их заново проходить, ребята. Так что вот так. Нажимаем play. Я просто хотел потренироваться вот так вот. И, кстати, ребят, я хотел челлендж сделать по этой игре. Но, если то видео наберет про которое где я объявлял э, и оно наберет 10 просмотров то я выпущу новые видео челлендж а если это наберет 10 просмотров то я выложу тоже видео по этой же игре нажимаем play загрузка Вот. Первый уровень. Э. Продолжить. меня просто, видимо, лагает. Ой, не очень. Я хочу с лагами играть. Э. Ещё чуть-чуть. Ня тысяч. Я супермастер. мастер О -о -о. И... Оп, на. Мы все будем разрешать на своем пути. Мы потому что -а -а. Ребята, я не буду это все собирать, потому что это долго слишком. Поэтому я продолжу дальше. Пиу -пиу. Пум. Тун -тун. Ну, горшочки буду собирать, в принципе. В принципе, они. Хотя не тоже не буду. Я просто так пройду это все до конца. Просто я уже все собрала, так что вот так. Ой! Блин, он мне прям кого-то напоминает. прям вообще. Просто я не могу понять, кого он мне напоминает. А вот здесь у нас должен быть тараканчик его почему-то нету. Фиг его узнаешь где. Видимо, ушел на пенсию. Давай, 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 давай. Оп, оп, на тебе. Шишку дали. У меня 42 шишки, я ими вообще не пользуюсь. Давай. Вот. Это спавн. Поинт. Спавн.

улитку вот эту раковину не добить, то улитка опять появится. Это не очень приятно, хочу сказать. Вот. Давайте подождем какое-то время. Вот какое-то корректное время. И улитка там появится. А она в жопу я не буду ждать, короче, ребят. Опять ролик задерживаю. Как всегда, в принципе.

вот, точно, кажется, он похож, типа у него лицо прям как из, из у Стэнли из Марвел. Это вообще пипец, прям похоже, так. Но у Стэнли он более такой старый там, а так что так. А тут он типа помолодевший. Ой, я махаю тут. Давай, давай. Э, попал. Сейчас упадет и сдохнет. Я сказал, просто я экстрасенс. Какой экстрасенс? <свист> Я вас просто тупая, Бум. Ой, бум. Блин, давайте все-таки возьмем один сундучок. Один всего лишь сундучок. Пум-пум. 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 Ту Пум-пум. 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 пум пум чтобы наверняка мы прошли типа уровень мы крутые ну давай давай нет давай о видишь супер супер пердушка помогла тебе супер пердушка идет на помощь

не помнишь, Время течет. Вот мы прошли. Давайте. Ды -ды Он бьет слишком, ребят. Шишки sì euh> я, я, я смотрю, они летят, летят, летят. А около елки не просто тупо все исчезли. У меня сейчас такое выражение лица. Вы его и и тыш, тыш. давайте еще один руби. один только ребят один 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 больше не буду играть просто я сейчас записываю ночью и не знаю куда этот видеоролик выложу Давайте нажимаем play. Еще есть от этой компании карты игра. И еще вторая и третья часть по Марио. Если вы хотите, я их пройду. Но, опять же, за просмотры. И, кстати, спасибо вам за постройки Майнкрафт. там 108 просмотров и 106. И еще вы... Вы на одном видеоролике называется «Как сделать свой скин» или... Ну, да. Ребят, как сделать свой скин и установить его. Там набралось 80 просмотров, и я благодарю вас, ребят. Спасибо. Если бы на всех видеороликах это было, я просто бы удивился. Я не понимаю, зачем я сундуки забрал? Я же сказал, не буду. Я, я дурачок. Хичет. Ну давай. Второй прыжок. Короче, надо сразу гону. Я понял. <laughs> Тыщ. Вау. Он супермен, короче, ребят. Блин, а как вот я сейчас говорю, спойлер по фильму Бэтмен против Супермена. Марвел уже чокнулись вообще. Я не знаю, что сказать. Но, в принципе, я хочу посмотреть. И вроде... Я не смотрела, вроде. Но мне что-то там говорили, что там, типа, Бэтмен победил Супермена. Либо Бэтмен оставил все-таки живых э, э, Супермена и, и сказал типа там в конце сказал мы стоп это я понял что ты не мне не враг типа того что либо я не помню мне просто ребята рассказывали я я не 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 я не пойдем я не пойдем а о чекпоинт жалко что ты добавление скорости нету вот это было порту. Прям замедленно здесь. Это как-то не очень приятно, но для вас неприятно. Но я как-то это терплю, в принципе. Так. Я знаю, в чем подвох. Ага. Там жуки вылазят. <связь> А, 15 процентов заряда. А! Вот это, вот это да. Все из-за тупых лагов. Прилечу? Нет. Я уже знаю. Я все заранее знаю. Я же... Алей из будущего. Алей из будущего. Не, как-то не звучит. Что такое не? Не. Что за фигня? Пиво двойной прыжок. Я знаю, где сундук. Я там помню уже проходил, я его собирал. Я знаю, что там фишка. У тебя же чекпоинт, по идее, есть, ребят. А оттуда, где вы сундук соберете, там допрыгнуть до сюда просто тупо невозможно. Ну, конечно, конечно, может быть, можно, но я когда пробовал, не, а, о, сейчас, щит, ребят, сейчас будет жопень. Давай, быстрее, давай, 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 давай. Еще раз, сейчас прыгнем. А то эти типа, пластинки, они вниз двигаются. А если вы в море попадете, при, по идее, то вы просто тупо сдохнете, ребят. Я знаю, это очень хреново. На тебе, Спарта! Спарта тебе, на тебе, Спарта! О, прям впритык он упал. Блин, сегодня как будто правда, правда такой замен. Я тебя Чу. Там шишка убила этого. Крабика. Крабика. Я не знаю, как его назвать. Это рак. По идее, это рак. Наши шишки собрать. Он, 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 он на шишками блюет. А это сейчас за наркомания, ребят. Он, смотрите, изо рта у него шишки лазят Смотрите сейчас. Он шишками таки ребят. Он, кстати, финиш. Пиу, пиу. Блиет шишками. Вот бред. Вот разработчики-то. вот разработчики. Все, я собрал. реально Ля -ля, -ля, -ля -ля Я все таки а Так, ребята. Так, у нас тут денежки. бабля. ч так мало? Ч так мало? Ладно, чуть-чуть, это не бабой тачки. За вот эти сундуки, все такое, монетки. Так, давайте будем. Я думаю, зачем нам монетки? Ну, короче, ребят, мы на этом будем уже прощаться. Всем спасибо за просмотр и пока-пока. Бай-бай. пока пока бай бай